Не тільки святкові, а й проблемні теми саме їх пов'язані з дітьми. Їх будемо піднімати в розмові із нашою густою, яка завітала до студії. Координатор проєктів представництва ХАЕС в Україні, зокрема координатор проєкту захисту дітей біженців Діна Гуд, завітала до студії каналу 112 Україна. України. Можна маленьку ремарочку. Я дуже вдячна нашим глядачам каналу 112 Україна, за Те, що залучаєтесь, долучаєтеся до нашої соціальної платформи, залишаєте свої відгуки і побажання. І так само дуже б хотіла, щоб саме зараз можливо у вас є якісь певні питання. Особливо до нашого координатора, і можливо, ви хочете щось сказати, то що стосується саме у східних регіонах Донецької та Луганської області з приводу питання дітей та їх безпеки. Якщо є що сказати, будь ласка, ми чекаємо на ваше на розмову з вами. Чесно кажучи, тут практично кожне запитання ставлячи, я хотів би а, таку ремарку робити. Сподіваюся, це не про нас. Сподіваюся, всі ці проблеми і дітей біженців так само це а, все ще не про східні регіони України. Це все ще там, не не, не про Слов'янські, так далі. Не про ту зону, де йде антитерористична операція. Але і цього ми теж торкнемося. Але найперше, пані Діно, а, власне, Хаєс, от міжнародна ця організація, а, чим опікується вона а, в у 2013 році. Було підписано меморандум, проводилися зустрічі із представниками. разных международных организаций. Международные организации миграции и ХАЭС в Украине. И был урядову с украинским урядом подписанный меморандум про спивпрацию. Расскажите, пожалуйста, чем ХАЭС занимается? Ну, действительно, очень коротко. Это представительство международной организации с очень большим опытом международной работы в мире с беженцами и с теми, кто ищет защиты. Организация в основном занимается оказанием правовой, юридической помощи. Это команда юристов, которые помогают тем людям, приехавшим из других стран, обратиться в государственные органы Украины за защитой. Эта форма защиты — это получение статуса беженца или дополнительной защиты, которая сейчас есть по новому законодательству. Относительно меморандума, я думаю, что вы имели в виду наши договоренности с офисом уполномоченного по правам человека. Так, Действительно так, так. такой меморандум существует, и в его рамках проводится ну, очень много направл... направлений деятельности, в том числе и вот наша такая программа в Хайсе, которая уже второй год, и я имею в виду защиту прав детей и беженцев. Опять-таки я подчеркиваю, что это э, те люди, те дети, которые приехали из других стран, из горячих точек, э, и их не защищает собственное государство. Вот есть смысл, наверное, в самом начале сказать, что сейчас, ну, понятно, что это очень новый феномен, с которым мы столкнулись в Украине, и идет... Э, Подмена понятий и в средствах массовой информации часто употребляются беженцы. Беженцы из Луганска, беженцы, беженцы из Крыма. Это другая категория людей, которыми тоже будет заниматься и наша организация. Лица перемещенные внутри страны. И основной критерий, вот просто в самом начале разговора, мне кажется, станет ясно, это люди, которые потенциально пользуются защитой своего государства. Луганск, Восток. Киев – это все одна страна, то есть э, государство Украины будет защищать этих людей. уже потом поговорим, какое качество этой защиты. Те люди, которые называются беженцами, вот конвенционное определение, это из других стран. Ну, например, Афганистан, Сомали. Ага. Позже мы будем говорить о тех детях, которые приехали именно из этих стран. Ну і власне, скажіть, будь ласка, чи багато, чи правда це велика проблема? Діти-біженці, чи багато дітей, чи а, треба якось опікуватися ними специфічно, вони без дозвіл, без якогось догляду і турботи дорослих переміщуються, опиняються і в Україні, зокрема, взагалі опиняються за межами своєї країни? Наскільки масштабна ця проблема? Ви коли почали говорити, і дуже верно вот передали моє ощущення, що. Вроде бы казалось, что это такая, мы работаем с этими людьми, но это очень далеко, да? Вот где-то далеко, нас это никогда не коснется, и это есть какие-то определенные знания, они больше как такие, да, вот методические были. Проблема на самом деле вот она так обнаружилась количественно этих детей немного. Вот если говорить на сейчас, на данный момент то это около 50 человек, кажется цифра небольшая, но во-первых, никто никогда точно не знает, сколько этих детей, потому что государственная статистика межведомственная не ведется, и мы владеем только той статистикой, которая есть у неправительственных организаций. Пытаемся uh -huh. совместить всю эту статистику вместе. Ну, то есть там МЗС, МВС, э, министерство, структуры, медичные заклады, они не обмениваются своими данными. Ну, вы очень правильно попали в эту проблему, потому что на самом деле даже была претензия комитета ООН когда мы имели возможность сказать еще несколько лет тому назад, а где статистика, сколько их этих детей? Мы можем не знать реальное количество. А вот, например, несколько лет назад таких детей было 150. Но все равно, может быть, и слушатели, может быть, и... У вас возникает вопрос: ну 50, ну 150. Вообще это вот как бы важно в размерах страны. На самом деле оказывается важно, что международная ситуация и ситуация в мире может поменяться вот так вот на один раз, и тогда это для нас тоже будет очень важно. Это как бы таком, на таком бытовом уровне каком-то своем. А вообще-то Конвенция о правах ребенка говорит о том, что государство обязано защищать э, детей, которые оказ... полностью защищать детей, которые оказались на их территории. Украина ратифицировала конвенцию. А можете, а можете сам зараз навести конкретный приклад, каким шляхом она мает захищать их? Ну, вообще-то есть система, так. и она, вернее, она такая, в разработке эта система, она формируется, и у нас есть два таких главных игрока, которые должны защищать права этих детей. С одной стороны, это органы миграционной службы, это государственная миграционная служба, которая Единственное в стране это ведомство, которое ответственно за качественное определение, это беженец или это не беженец, предоставить ему статус или нет. Но у нас в стране есть еще самое главное ведомство, это Министерство социальной политики Украины, которое опекуется вообще защитой прав всех детей. И это тоже дети, до 18 лет это дети, они попадают на территорию Украины и должны попасть в систему защиты. Тобто, наскільки я розумію, якщо дорослі нелегали, так мовити, хтось хто перетнув кордон без відповідних документів, без дозволів з українського боку, а, щодо них процедура це депортація, їх переправляють у свою країну, повертають назад. То коли опиняються діти, навіть без таких документів, тут уже ситуація зовсім інакша. Ви совершенно вірно говорите. і наприклад, біженець, потенціально просящий у біж... він теж може потрапити в країну нелегально. Это ничего не означает. Вот, например, сейчас, вот если сравнить э, с тем, что происходит на востоке Украины, ведь многие люди тоже пер... не успевают забрать документы. Например, не успевают забрать э, школьные аттестаты. Но это просто такой вот как бы, самый простой пример. Люди, которые э, покидают свою страну из-за того, что их преследуют, они вообще могут ничего не взять. Взять самое необходимое. И они попадают сюда без документов. Если такой человек обращается в миграционную службу официально, он уже не нелегал. Угу. Это уже не ничья ответственность, кроме как офицера миграционной службы, встретиться, провести собеседование и определить, у него есть основания для того, чтобы Украина защищала этого человека. Относительно детей, да, если ребенок со слов говорит, что ему нет 18 лет, а если вернуться к той группе, которую мы описываем, это действительно подростки. К счастью, маленьких детей без сопровождения было очень мало. Но самый маленький, с которым я работала, это 12-летний подросток из Афганистана. Все в основном 15, 16, 17 лет, до 18. И они говорят о том, что я, мне там 16. Все, с этого момента этот ребенок, со слов, по законодательству Украины должен попасть под защиту. То есть он должен быть Раз, прежде всего, что это? Крыша над головой. В Украине это пока что приюты. Другое а отдел... у нас Все приюты. Приюты еще есть. Приюты э, сейчас действительно реформируются. Э, но на самом деле они еще есть. Почему они реформируются? Потому что приют, как форма срочной социальной помощи, в принципе прекращает свое существование, э, реформируется в центры социально-психологической реабилитации детей. Ну, проблема детей улицы, которая существовала несколько лет тому назад, когда приюты при, принимали тысячами таких детей, ее нет в Украине, действительно нет. То есть приюты выполнили свои функции как срочной социальной помощи для детей. То есть в приюте ребенок может находиться три месяца. Все. И в этом есть проблема для наших, нашей категории детей, потому что даже попадая в эти три месяца, за эти три месяца другие структуры не успевают с ним поработать для того, чтобы или с ней для того чтобы дальше э, обеспечить скажем образование дальнейшую какую-то uh -huh. интеграцию то есть очень а все это украинское законодательство и международные нормы, которые ратифицируему, э, это гарантируют? Да, ну смотрите Конвенция о правах ребенка. Прежде всего ребенок, оказавшийся на территории Украины любой, попадает под защиту этой страны значит уже этому ребенку, как, например, беспритульному, да, ребенку без определенного места жительства, должно быть предоставлена крыша, чтобы с ним ничего не случилось. Если он болен, его должны полечить. Если он голоден, его должны накормить. И самое главное, что э, по законодательству сразу же должен быть назначен закон, законный представитель, ну ответственный взрослый, который mm -hmm. скажет там успокойся, мы найдем переводчика. Проблема с тем, что Дети у нас попадают из Афганистана, Сомали, и некоторых африканских стран. Uh -huh. Есть очень специфические языки. Но хорошо, что если ребенок знает английский язык, в принципе с ним можно поговорить. Uh -huh. А если это, ну, очень специфический язык, там, наречие какое-то, uh -huh. ну, просто вот сейчас попробовать представить себе на долю секунды, оказывается человек, который ничего не понимает. І всі вони попадають в Україну не дуже комфортним способом. Власне, от скажіть, будь ласка, як це відбувається, як і чому вони ну чому, коли йдеться там про Сомалі або про Сирію чи Афганістан, тут можна ще припустити, що виганяє із своїх країн дітей, але чому як вони опиняються у нас? А це їхня ініціатива. І вони самотужки долають такий величезний шлях. Їх відправляють батьки або якісь організації там, доручаючи комусь або кажучи, от дістанеться кудись на землю, де можна буде ступити, і там уже влаштовує своє життя. Ну, ви практически правильно перечислили всі путі. Дійсно, країни, такі як Афганістан і Сомалі, це не очень комфортні для життя країни. Более того, это страны, в которых ребенок практически не может выжить. По статистике Детского фонда ООН, именно в Сомали самая высокая детская смертность. Около 20% детей в Сомали только могут получать образование. Вы знаете, что там очень долго идет гражданская межклановая война. Там нет никакой системы социальной защиты, там есть реальная угроза, например, попасть э, ребенку до 15 лет попасть в вооруженную группировку. И действительно, родители спасают своих детей. То есть изначально это э, что я спасу своего ребенка, но для этого платятся деньги, для того чтобы э, девочка или э, мальчик, юноша или девушка проделали огромный путь. І цей путь дуже небезпечний. А цей шлях, він десь у трюмі корабля, чи платиться бортпровіднику, так. літака, может... щоб економ-класом дитина дісталася до якоїсь великої землі, умовно кажучи? Так, ось ці всі жахливі випадки, переправки трюма, трюмами, і в Україні таке було, діти потрапляли в Одеський порт, коли трюмами. Ось вот недавно, зовсім, дитина трьох днів була закрита разом з врослими в... Акати брозова машина, і водитель только обнаружил, когда, ну просто класічке примірка, да услышав стук. І зачастую а, ну причому вообще ми озвучували цю інформацію. Вона з'являлася і в стрічці повідомлень каналу 112 Україна, І а, ось та така, ну на жаль, прикрий сюрприз для оцих людей, власне для цих біженців, що прямували вони зовсім не, не в Україну, а прямували вони до Європи, а опинилися в а, закритому а, автомобілі. Вантажному, який віз вантаж. Через украинскую территорию до России, то есть в фактично рухалась в зосе меньшему напрямку. Ну, с трудом можно представить да, состояние э, этого ребенка, который вообще не знает, где он, что он, и когда обнаруживается, например, уже открыли, поговорили, да и поговорить-то некому, потому что никто не знает его наречия. И э, это шок, это стресс, не говоря уже о том, что такие пути, они просто небезопасны для жизни. Это путь действительно через Россию. И, наверное, очень много структур задействованы в том, чтобы такая транспортировка проходила. Эти люди действительно, как взрослые, так и подростки, они настроены на то, что они попадут в какую-то европейскую страну. Но, скажем, не надо на этом все время акцентировать внимание, что э, зачастую говорят, ой, они здесь транзитом, давайте вообще с ними ничего не делать. Давайте не заниматься, они не хотят тут оставаться. Ну, взагалі, ми все всі конвенції, і э, нужно від от этого отталкиваться. Там є обязательства, і просто чиновникам надо чесно їх выполнять. несмотря на те, що це такой високий міжнародний уровень. Ну, а от зараз ви теж підводите до важливої сторінки розмови, як потрапили, ми вже з'ясували. А от що Відбувається потім фактично гарантії теж є: гарантія освіти, гарантія безпеки, гарантія певного притулку. А що фактично відбувається? Потім це якесь турбування про цих дітей протягом кількох місяців, поки різні структури українські урядові і закордонні урядові між собою домовляться. Чи е, це вже дійсно якась стратегічна турбота, не знаю, пошуку синовлювачів в Україні, чи е, там не знаю, дитбудинки, освіта вже власне в Україні, вивчення мови української. Ну, все случается по-разному. На самом деле есть и хорошие примеры того, что э, разрабатывается новое законодательство, и мы как бы, приложили немало, немало усилий для того, чтобы оно соответствовало международным нормам. Да? Например, ребенок должен быть раз, размещен э, в детское учреждение и получить там комплекс услуг. Э, наша специфическая группа, значит, еще э, э, услуги переводчика. Образование. То есть, опять-таки, давайте поговорим о том, что дети попадают совершенно разным уровнем образования, а пройти оценку знаний им нужно вот здесь вот, исходя из того, что там география на украинском языке, математика, да, из хорошего. Эти дети быстро обучаются и при... При том, что если будет соблюдаться, скажем, схема вот идеальная, то тогда все будет происходить нормально. То, то есть они... можно на вид социализовать? Да, они сами социализируются. Есть примеры, когда даже не разговаривая на одном языке, в приютах эти дети... Мальчишка стал любимцем приюта, и его когда... Переселяли уже во взрослый, когда ему исполнилось 18 лет, он переселился в то учреждение, где могут жить несколько некоторое время взрослые беженцы. Весь приют провожал его со слезами. Он приехал с огромной сумкой, в которой были игрушки и так далее. Девочка, которая была в приюте в другом городе в Одессе, ей вообще предложили остаться после 18 лет и работать уже с, с детьми. Потенциально может быть и, и теми же, кто будет приезжать из других стран. Просто нужно вот снять какую-то а, завесу предубежденности. Я работаю в этой сфере уже, наверное, пятый год именно с детьми, и, и до сих пор я слышу такое вот нежелание. Это не наши дети, они иностранцы, но пусть они едут туда. Я начала с хороших примеров. Действительно, сейчас государство разворачивается в сторону этих детей, и стратегически вот уже законодательство готово. Нужно только его исполнять. От чи змінюється щось прямо зараз, коли е, і українські діти нині переживають певні загрози? Це важливий момент, чи от прямо тепер щось міняється в нашому сприйнятті і в чиновницькому про що ви сказали? Поняття біженці можуть бути застосовані до громадян, які пробувають на сході, так само і на Криму у Криму, і так само як яким статусом їм керуватися, і як їм діяти, до кого звертатися, і взагалі яка це процедура? Можливо, міжнародний досвід саме міжнародних компаній, великих, які опікуються біженцями і переміщеними особами, цим переміщеним всередині країни особам, ну можуть допомогти, чи показати принаймні, що в національному законодавстві можна змінити чи необхідно, чи як повинні и внутреннеукраинские структуры в цих ситуациях мы прежде всего на ваш вопрос отвечаю mm -hmm. это действительно не не беженцы то есть термин будет это э, лица перемещенные внутри страны э, вынужденные переселенцы mm -hmm. и вот я еще раз говорю о том что корректно нужно употреблять эти термины для ну, для журналистов которые нас слушают или э, по поводу международного опыта действительно он есть. И, конечно же, к сожалению, он огромный, этот опыт, потому что целые страны имели миллионы внутри перемещенных лиц внутри своей страны. Я бы отправила как бы, такое посылание на сайт Управления Верховного комиссара по делам беженцев. Эта агенция уже второе десятилетие работает в Украине, и приглашена для работы самим государством Украины. Поэтому сейчас, вот скажем, самое корректное использование и ссылки на международный опыт существует на их сайте. Это Управление Верховного комиссара по делам беженцев, УВКВ ООН. И сейчас действительно и международные организации подключились, но пока что к оценке ситуации в Украине. И им нужно понять объем. Ну, вот говорят, что сейчас, по данным, 10 тысяч вынужденных переселенцев и треть из них дети. Международные организации делают свою оценку, оценивают количество, риски. И тогда, наверное, будут иметь представление, как они будут помогать Украине. То, что я знаю от нашего очень давнего партнера, это УВКБ ООН, что действительно такую оценку делают... Єсть попитки роботи, але є очікування від государства України. Ну, государство України не давно розраховувати только на міжнародну бути дуже швидка реакція на все происходяще. А в чому фактично от, потрібна ця реакція і допомога? От уявімо собі, припустимо, сім'ї, які з Крима а, виїхали, і вони опинилися чи то на Львівщині, чи то на Київщині. Ну, от принаймні в зміна частіше говорили про цих два напрямки. А, Дорослі мають шукати роботу і житло, а діти повинні закінчувати школу або бути в, в дошкільних закладах. От саме це найгостріші проблеми, саме тут потрібно сприяння і допомога. Ну, Проблеми рівнозначні, як і те, що ви сказали, що має бути статус юридичний. Тобто, зараз закон... підготовлений законопроект о статусі цих людей, в залежності від того, який как... статус государство определит, і буде комплекс соціальної допомоги, правової допомоги. Так вот развивается uh -huh. такая логика. По поводу э, тех семей, которые перемещаются, ну, мы стараемся следить за информацией. Я знаю, что и Министерство социальной политики постоянно обновляет э, контакты, горячие линии, куда можно звонить, как можно получить такую помощь. Но ощущение такое, что системы пока что нет. И э, я думаю, что, ну, например, 1 сентября не за горами, вы правы, что нужно идти в школу, дети живут э, в условиях санаториев, они не обеспечены э, элементарными вещами для, для школы. Потом нужно определиться, в какие школы они пойдут, и в какие детские садики они пойдут. Мы знаем, что, скажем для украинских детей тоже так напряженно попасть в, в садик для украинских yeah, семей. Yeah, То есть yeah, все это yeah, должно yeah. решаться. Я, например, случ... стала свидетелем случайного разговора в транспорте, видимо, двух чиновниц министерства образования, которые обсуждали, что детям из пострадавших районов, которые поступают в этом году, будет квота. Mm -hmm. Пані діноно, ну це швидше буде завданням нам на наступні розмови і запитаннями до інших експертів, які завітають до нашої студії. Координатор проєктів представництва ХАС в Україні Діна Гуд сьогодні була разом із нами в студії каналу 112 Україна.